Ну и зачем ты так поступил? Друг, прости, мне так пришлось. Ну и гаджеты. Какие гаджеты? Клавиатура Keychron. Компания Keychron была основана в 2017 году фанатами клавиатур. И стоит отметить тот факт, что интересную мысль мы находим у директора компании, то есть меня, который неоднократно говорил, что мы работаем не на количество, а на качество. И преимущество наших продуктов вы можете увидеть прямо сейчас. Люди будут считать вас крутым программистом. Блин, какой же он крутой. Он настолько тихий, что не потревожит даже спящего человека. Не спи во время урока. Окей. Как часто вы ругаетесь в интернете с телефоном? Скажите, неудобно же. Я его так разнесу, как Райхан Булатовна уничтожает учеников, которые не делают домашние задания. Но, блин, жирные пальцы совсем неудобно. А с этой клавиатурой не беда. Просто подключайте Bluetooth к телефону и можете сраться как угодно. Просто послушайте, как же она звучит. Просто рай для ушей. Также важно отметить тот факт, что в клавиатуре есть более 15 режимов подсветки. И если это вас не убедило, то вы просто не человек. А если в клавиатуре застрянет «да», вы можете запросто вытащить все кнопки и почистить клавиатуру. А если вы не можете найти вторую половинку, то не беда. Просто подходите к девушке или мужикам, и клавиатура все делает за вас. Девушка, не хотите пощупать мою клавиатуру? Очень хочется. Я не буду оригинальным, если скажу, что после каждого просмотра, когда вы не покупаете клавиатуру, в мире грустит одна кошка. Мяу. Она бросила меня. И вместо того, чтобы обеспечивать 3 женщин, лучше покупай у нас клавиатуру. Ведь клавиатура никогда не бросит вас.